И всем привет! Сегодня это Mega Setting. И сегодня это мой первый ролик Blox Fruits. Сори, я не снимал ролик. Я забыл, как я развиваюсь от одного уровня. И сегодня я буду есть Blizzard, потому что я вчера накопил 2550 уровень. И буду его кушать. У меня лед есть, кто-то дал. Ладно, давайте лед скушаем. Фух. Кощай буду. Мне страшно. Прощай буду. Лёд. Не понял. Чего? Откуда у меня знакомости в Соне? А теперь Blizzard. Ё! Это чё? Я хочу испытать это. Фу, это было страшно. Если я еще убью, сколько получу? О май гад. Я летаю. Вау! Я могу убивать людей полетом. Ух, капец. Вот это да. Это было круто. Это крутой фрукт. Всем пока. Ролик закончен. И всем пока.